пока ты разговариваешь друг с другом или с женой в постели, или с друзьями на кухне, с друзьями проверенными, более-менее все нормально, только телефоны уберите. Потому что неизвестно, что у кого в телефоне вставлено туда из программ. То же самое, что было 50 лет назад, когда мы сидели там, травили анекдоты, бухали на кухнях, в компашке, травили анекдоты про Брежнева и передавали новости, услышанные по BBC, про вторжение в Афганистан, как сегодня украинское, и все такое прочее. Обменивались в узком кругу и держали все фиги в кармане.